Из различных источников нам поступает информация, что личная охрана Лукашенко усилена на 30%. В частности, предпринимаются экстраординарные меры по защите диктатора от возможного использования ПЗРК, переносного зенитно-ракетного комплекса, во время его перелетов по стране. Количество перелетов предложено ограничить для случаев особой необходимости, избегая южного направления в сторону границы с Украиной. Лукашенко сильно нервничает и психует по поводу своей безопасности. Доходит до того, что его служба безопасности осуществляет зачистку территорий на земле по маршруту перелета вертолета. При перелетах в сопровождении планируется использовать боевые вертолеты, в том числе для возможного создания живого щита от обстрелов переносными зенитно-ракетными комплексами. Обоснован ли такой страх Лукашенко? Принимая во внимание количество преступлений, которые он совершил, уже это является достаточным основанием, чтобы плохо спать. Но здесь возникают и другие аспекты, теперь уже с российского направления, о чем мы попробуем вам рассказать. Во многом это связано с тем, что в кабинетах Совбеза среди высших офицеров сформировалось устойчивое убеждение, что Кремль остановился на кандидатуре нынешнего госсекретаря Совета Безопасности Беларуси Александра Вольфовича для замены в случае необходимости хитрого Лукашенко. Вольфович находится в постоянном контакте со своим кремлевским куратором и коллегой по совместительству секретарем Совбеза России Николаем Патрушевым. По приказу Вольфовича весь секретариат Совбеза практически переподчинен россиянам, и ему за короткий срок удалось добиться значительного контроля над всеми министерствами и службами силового блока, за исключением одной – службы безопасности Лукашенко. Стоит отметить, что в случае отстранения или устранения Лукашенко руководство страной перейдет именно к Совету Безопасности. Соответствующий декрет, о чем подписал сам же Лукашенко в апреле 2021 года. Я думаю, мы все это помним. А ключевую роль в Совбезе играет, да, его государственный секретарь, сегодня являющийся ставленником Москвы. Чтобы понять, как такой сценарий может стать реальным, стоит рассмотреть личность нынешнего госсекретаря Совбеза генерал-лейтенанта Вольфовича. Родился в Казани. Вырос в военном городке вблизи Борисова. Отлично учился и поступил в самый престижный военный вуз СССР – Московское высшее общевойсковое командное училище имени Верховного Совета РСФСР. Как называют данное учебное заведение – Кремлевка. Вольфович – прирожденный карьерист с развитой интуицией, построил успешную карьеру в Министерстве обороны Беларуси. Особенно отличался тесными связями со своими бывшими сокурсниками по Кремлевке, поддерживая традицию кремлевского курсантского братства. Дружил особенно с теми, кто сделал блестящие генеральские карьеры в Генштабе российской армии. Заручился их всемерной поддержкой при продвижении по карьерной лестнице в Минске. Важнейшим жизненным этапом в его будущей карьере стало окончание Академии Генерального штаба Вооруженных сил Российской Федерации в 2008 году, где за период учебы были финализированы его отношения, как говорят наши источники, в качестве агента влияния Москвы, обеспечившие ему и дальнейший карьерный рост на высших командных должностях Генштаба Беларуси. Являясь по сути спящим агентом, он ждет своего часа. Именно ему принадлежала идея в августе 2020-го направлять силы специальных операций для подавления протестов не в города возле мест дислокации, а в другие регионы страны, дабы исключить момент симпатии к землякам. Так, например, офицеры с 5-й Мариногорской бригады действовали в Бресте, где совершили убийство мирного демонстранта. Россия умело воспользовалась периодом слабости и крайней зависимости Лукашенко от Кремля и обеспечила мгновенный карьерный прыжок Вольфовича на должность госсекретаря Совета Безопасности Беларуси. Поэтому Лукашенко стоит опасаться не переносных зенитно-ракетных комплексов, а приближенных к нему генералов. Необходимо понимать, что сегодня могут собрать генералов в окружении Лукашенко только 2 человека. Мы говорим о том, что собрать генералов без ведома диктатора. И это глава администрации,
Игорь Сергеенко, генерал, бывший первый заместитель председателя КГБ Беларуси, который по должности и по званию имеет на это право, и госсекретарь Совета Безопасности генерал Вольфович, который также по должности и по званию имеет такое право. Вопрос: кто из них? Ответ: только мы, белорусы, можем вернуть себе право определять, кто будет представлять наши интересы, а не марионетки и ставленники.